Я проповедую сегодня на теме непроизведенная сила самодисциплины и самоуправления. Непревзойденная сила самодисциплины и самоуправления. Братья и сестры, как вот эта сестра Лидия потом говорила нам в своей проповеди, да, что Бог создал этот мир и утвердил этот мир, Земля, планета Земля, на определенных законах и принципах. И эти законы и принципы управляют миром. Этот мир действует согласно определенным законам. Если мы с вами не будем знать эти законы, это не освобождает нас от ответственности. Точно так же, как незнание закона государственного не освободит вас от ответственности за него, если вы его нарушите. Допустим, вы выйдете на улицу или пойдете в чужую квартиру, украдете там видеомагнитофон и компьютер, и вы себе даже не убегаете, уходите спокойно. Милиция выходит, арестует вас, и вы говорите, а что тут страшного? Я смотрел, лежит, никто не смотрит за него, и я его взял. Какая разница? Тебе объясняю спокойно, что хочешь, не хочешь, это воровство, и тебе придется нести наказание за это. Так и есть, друзья мои, в духовном мире. Есть определенные законы, которые правят этим миром. И первый такой закон, напишите себе, это то, что человек, который отказывается взять себе в руки, управлять самим собой и контролировать, и дисциплинировать свою плоть, жизнь его потом будет дисциплинировать. Жизнь его потом будет дисциплинировать. Жизнь его научит. Если как, или как лучше сказать по-русски? Жизнь будет строить. Если человек отказывается сам себе построить, в тайной комнате, ты сам себе не хочешь построить. Ты над собой не хочешь работать. Мир над собой потом будет издеваться. И это есть то, что мы считаем Коринфянам, 2 Коринфянам, 13 глава, 4-5 стих. Ибо, хотя Он, Иисус, и распят в немощи, но жив силою Божией, и мы также будем жить. Если мы будем распинать себя, так, тогда мы будем жить. Точно так это и было с Иисусом. Иисус позволил, чтобы его распинали. Он самостоятельно шел на смерть, чтобы потом праздновать победу воскресения. Точно так здесь с нами. Если мы распинаем и распинаем в себя желание плоти, всякие вредные привычки, всякие вредные дела наши, хотения, которые мы сами знаем, если мы будем распинать себе тайной комнате, то Бог даст нам восторжествовать открыто. Мы будем наслаждаться победою воскресения. Точно так же, как Иисус отдал себя на распятие, отдал себя на крест, и теперь весь мир празднует с ним воскресение. Итак, написано, так же и с нами. Хотя немощи в нем, хотя немощны, мы немощны в нем, но будем живы с ним, силою Божьей в нем. То есть много бывает, когда мы приходим к Богу. Есть такой принцип, что мы берем власть над своей немощи. Допустим, как члены в этой церкви, вообще верующие люди, мы не делаем плохие вещи. Мы не обманываем, мы не курим, мы не пьем, мы не делаем зло другим людям. И некоторые люди считают, что это слабость.
Ты ходишь в эту церковь, тебе нельзя гулять, тебе нельзя изменять, тебе нельзя делать то. Не то, что нельзя. Все возможно нам. Мы все можем делать. Но мы сами берем власть над собою. И написано, если мы в нем немощны, делаем себя слабым, сокрушаемся под его силой, смираемся перед Богом, сокрушаемся перед ним, то он прославит нас силой своей. Он поднимет нас. Если мы сокрушаемся в нем, если мы сделаем себя, откажемся от некоторых вещей, которые мир пользуется, потом, когда мир будет больше мучиться и страдать, мы будем защищены его силой. Но больше всего я обращаю внимание на 5 стих. Микрофоном. 5 стих. Поменяйте батарейку, пожалуйста, здесь. Вам надо будет менять. 5 стих, 2 Коринфянам. Считай, пожалуйста, дорогая. Нет, это я спрошу, ничего. Это у тебя другое. 5 стих. Здесь написано такое. Испытывайте самих себя. Давайте мы все это скажем. Верили вы? Это не надо уже повторять. Просто само слово, только эту фразу я хочу, чтобы вы заметили. Испытывайте самих себя. Так, дальше читаю. Верили вы? Самих себя исследуйте. Или вы не знаете сами себя, что Иисус Христос в вас, разве только вы не то, чем должны быть. Короче, здесь говорится о том, что испытывайте себя, сами себя исследуйте, и в другом месте написано, что испытывайте себя, чтобы Богу не пришлось испытывать вас. Золотое правило, пишите дальше. Это закон природы. Это не зависит от того, верующий ты, не верующий, принимаешь Библию, не воспринимаешь Библию, закон работает. Будешь себя испытывать, жизнь тебя не будет испытывать. Будешь царствовать и царить в жизни. Но отказывайся самого себя исследовать, испытывать, судить, мир тебя будет осуждать. В другом месте Писания написано, судите же себя, чтобы Бог вас не судил. Слушайте, жизнь так есть. Допустим, человек говорит ему, не курите, потому что курение плохо, вредно для вашего здоровья. Кто это видит нас, кто слышал об этом когда-нибудь? Мы все слышим, но некоторые люди все равно отказываются испытывать себя, судить себя, взять ответственность на себя, брать власть над собой, брать себя в руки. И что вы думаете? Курить, наслаждается, а потом жизнь испытывает его. Он отказался себе судить, и жизнь начинает его судить. Рак легкий. Родители нам говорят, иди в школу, учись хорошо, занимайся, слушайся родителям, живи по закону Библии, по закону морали. Отказался. А потом 40 лет. Бомж. Родители уже не могут помочь. Родители умерли. Жизнь ничего не помогло. Распродал все имение. Бомж. Его ровесники, которые вместе с ним гуляли, которые он лучше их, у него семья была лучше, они теперь занимаются положением в кабинетах, а он носит за них сумку или пьет дома и пропадает. Иисус сказал, судите себя, чтобы не быть судимы. Некоторые люди говорят, никто меня не видит. Какая разница? Сидят дома, смотрят порнографию. Смотрят всякие ужасные картины. А потом, какая разница? Это мои деньги. Я могу смотреть порнографию. Молодец. Потом через какое-то время уже носит его, несет.
плод несет. И что он делает? Человек, мужик, здоровый, нормальный вроде бы, да? Может быть, не нормальный, но здоровый. Сидит, уже не может спокойно жить. Бежит в туалет и себя там. Как животное уже стал. Почему? Не может, не судил себя вовремя. Женился, и жена уже не удовлетворяет. Все, хана. Бог не зря дал нам Библию. Это Библия, это книга принципов и законов, чтобы мы были в курсе, какие законы и принципы правят миром, на какие кита стоит мир, как нужно проживать эту жизнь, чтобы она потом не терзала нас. Как можно прожить эту жизнь, чтобы наоборот мы потом наслаждались этой жизнью, а не мучились жизнью. Все, что мы имеем сегодня, друзья, слушайте меня внимательно, это не потому, что мы в Украине живем. Все, что мы имеем сегодня, это не потому, что кто-то нам что-то сделал. Все, что мы имеем сегодня, это результат тех принципов, которым я слушался вчера, или тех принципов, от которых я отказался слушаться. Это те законы, которые либо я повиновался, или не повиновался. Законы жизни, которые я повиновался или не повиновался, они привели меня к тому, где я нахожусь сегодня. Люда, считай, пожалуйста. Римлянам 8 глава, 13 стих. «Ибо, если живете по плоти, то умрете, а если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете». Еще раз. «Ибо, если живете по плоти, то умрете, а если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете». Еще раз. «Ибо, если живете по плоти, то умрете, а если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете». Есть закон. Закон, пишите себе. Закон плоти и духа. Закон плоти и духа. Что такое закон плоти? Я хочу жить так, как мне хочется. Мне хочется гулять, гуляю на всю дорогу. Вот как Лилия, это Шевченко, который фильм видели. Мне хочется гордиться и хвастаюсь и горжусь на всю дорогу. Мне хочется, что еще люди там делают? Гуляю по полной программе. Мне хочется, короче, все, что тело требует, плоть себе требует, наливаем. Молодец. Только будь в курсе. Слушай, только будь в курсе, что ты избрал жить по плоти. Все. От последствия не убежишь. Пропал человек, пропал. Сам себе пропал. Заказал смертный приговор. Все. Перспективу вычеркнул сам. Дальнейшее продвижение в жизни вычеркнул сам. Как там написано? Кто живет по плоти, умрет. Хочешь, не хочешь. Морально умрешь. Первое. Умрешь физически. Рак откуда идет? Женщины имеют рак, болезнь, рак по-женски, рак, какие-то болезни по-женски, потому что гуляли в молодости. Блудили. Проблема. Мужчины, простит, и тот, другой, простата, простит. Все. Бог говорит, не гуляй, все. Блуд плохо, прелюбодеяние. А он же мне хочется, и все. Молодец. Получил. Считай это место писания еще раз. «Ибо, если живете по плоти, то умрете, а если...» Стоп. Если живете по плоти, умрете. Вот почему мы ходим в церковь. Вот почему мы читаем Библию.
Вот почему мы ходим на проповеди. Чтобы Бог помог нам и дал нам силу и благодать иметь силу над плотью. Знаете, у нас всех плоть есть. И плоть всех нас давит. Но мы это понимаем, что мы сами беспомощны, перед силой плоти. И мы поэтому приходим к Богу, чтобы Он дал нам силу, энергию. Мы заражаем себя энергию Слова Божьего. Слово Божье становится для нас как энергию, силу, подпитка, чтобы мы могли выдержать перед искушением. Считай еще раз. Ибо если живете по плоти, то умрете. А если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете. Слово «духом умерщвляете дела плотские» можно перевести как дисциплину. Если будете себя брать в руки, если будете научиться самоуправляться, самообладать самим собою, то жить будете. Я помню, когда я приехал сюда, в Советский Союз, мои африканские друзья говорят: ой, тут холодно. Снег! Мы никогда не видели снега в Африке. И вы знаете, что некоторые начали делать? Она говорит: я вижу, что ребята курят. Наверное, когда они курят, им греется. Теплее становится, да, греется. А потом начали курить сначала. Греется. Я говорю: как это? Они говорят: нет, ты что, не знаешь, надо курить. Молодец. А потом им русские говорили: нет, курить это хорошо, но это не так хорошо греет. Надо водку найти, чтобы наливать, да. Это будет настоящий греет. По-настоящему. И они, начали наливать себе там. Так некоторые из них умерли алкоголиками. Сейчас уже нет живых некоторые. Только потому что плоть нашел оправдание для плоти. Слушайте, плоть всегда найдет любое оправдание. А я тогда, мне было стыдно, надо мной смеялись: ты не крутой, ты темный, ты какой-то религиозный. Вот я теперь гуляю. То есть жизнь, такой принцип, напишите следующее. Каждому из нас приходится проходить или пройти через какую-то боли. Нам всем предстоит боли. Нам всем придется пройти через определенные боли. Но боль можно проходить в разное время. Когда меня ругали, смеялись надо мной в школе, но в институте: зачем ты учишься? Ты что? Ты умный? Ты что? Это была определенная боль. Смеялись, издевались. Мы пойдем гулять, мы с девушками, мы водкой, а ты святейший. Папа, все разное, это была боль. Боль удержаться, боль не быть как все, отличаться от всех. Это была боль, которую я терпел, да? Но они, вместо чтобы терпели боль учебы, вместо чтобы терпели боль отличаться от всех, хотели гулять на всю дорогу. И гуляли. Но теперь, когда их нужно вылечить от алкоголизма, ко мне теперь идут. Когда их нужно спасать и дать хлеб есть, ко мне теперь идут. Теперь у них другой боль. Они сейчас терпят боли жизни. Жизнь наносит боль им сейчас, потому что они себе отказались нанести боль дисциплины. Слушайте, у вас будет либо боли самодисциплины, либо боли последствия. Это ужасные вещи. Допустим, не курите, не пьете, не колитесь. Боли самодисциплины. А тут, когда у него запой, и ему надо похмелиться с утра, это уже другая боль. И скажите мне, какой боли хуже? Или тот, который кололся, потом надо будет ломки проходить. Теперь ломки проходит, это другая боль. А боли самодисциплины, тогда тебе покажется вообще как не боль. И теперь он проходит ломки, проходит похмелье. А ты на машине у себя в кондиционере сидишь в офисе. То есть боли, два боли в жизни.
либо ты пройдешь боли. Все мы, боли неизбежны. Все мы проходим боли. Либо ты проходишь боли самодисциплины, так, которые ты сам удерживаешь, ты сам дисциплинируешь себя, и боли есть в этом. Тут же мы не отрицаем, что боли есть, но это боли наслаждения. Это боли лишение, само лишение, которое ты знаешь, что потом даст тебе такой потрясающий результат на будущее. Или ты отказываешься вообще дисциплинировать себя, а потом жизнь поставит тебя на такое состояние, обстоятельства, когда ты не сможешь сказать нет уже той боли. Ты уже не сможешь от него отказаться, ты уже не сможешь от него избежать. Жизнь начнет на тебя так давить, что ты будешь всю жизнь жалеть, почему я тогда не терпел эту боль. Допустим, молодежь, сейчас мы говорим, не гуляйте, сохраните девственность, сохраните чистоту, не встречайтесь с мальчиками без свадьбы, женитесь, выходите замуж правильно. Они говорят, это что, не модно. Вот мы модные сейчас. Курят, гуляют, спят друг с другом. Молодец. И когда жизнь становится такой, как у Лили было, да? Если Бог не вмешался, вот это боль жизни уже. А те, которые вы смотрите, которые были чистые, вели чистый образ жизни, дисциплинировали себя, в то время вы будете получить зарплату, награду. Жизнь будет вас награждать за то, что вы терпели боль в молодости. Жизнь будет награждать. А жизнь их будет наказывать. То есть проблема. Испытывайте себя. Либо ты сам будешь делать это, либо ничего не надо делать. Жизнь тебе поможет это делать. Либо ты будешь сам себя испытывать, либо откажешься сам себя испытывать. Молодец. Гуляй про всю дорогу. Но тогда жизнь тебя будет испытывать. Судите себя сейчас. Ты видишь, что у тебя какая-то слабость есть. У тебя какие-то вещи есть нехорошие. Ты сам знаешь, что нехорошие. Раздражайся на матери. Покрываешь папу с головы до ногу словами. Никто не видит. А в церкви святая. Молодец. Однажды ты выйдешь из отцовского дома. Из-под крылья матери выйдешь. И выйдешь замуж. И теперь тебя уже покрывают с головы до ноги. Мало того, если только покрывали словами. Иногда мужики умеют так покрывать, что синяки не помогут. Синяки покажутся тебе комплиментом. Да. Сила, непревзойденная сила самодисциплины и самоуправления. Непревзойденная сила. Это закон. Либо будешь дисциплинировать себя сейчас, жить по закону Божьему, или жизнь тебя заставит. Допустим, я смотрю на молодежь, которые в нашей церкви сейчас. Они говорят, я ищу работу секретаршей, я ищу работу домохозяйкой или что-то. Тебе 20 лет, тебе 25 лет, тебе 30 лет. Зачем тебе искать работу домохозяйкой? Или зачем тебе смотреть за ребенком? Тебе всего лишь 30 лет. Иди сейчас плати цену переобразования. Или переквалификацию. Иди плати цену. Потому что ты сейчас думаешь, а зачем больно идти, начинать переквалифицироваться 30 лет? Мне 30 лет переквалификация. Глупый ты. Если ты сейчас 30 лет не пойдешь на переквалификацию, ты пойдешь работать, конечно. Тебе возьмут секретаршей, тебе возьмут домохозяйкой. Но через 10 лет с этого офиса секретарши тебе выгонят. Найдут малолеток, который сейчас, малолетки, 18 лет будет, с длинными ногами. Заменят им тебя. А потом, тебе потом станет 50 лет. Куда тебе потом 50 лет заявление подавать-то? Куда тебе 50 лет или 60 лет? Слушайте, каждый заказывает себе пенсию уже сейчас. Каждый заказывает себе старость уже сейчас.
В какой старости ощущенной? Обеспеченной, защищенной, благословленной? Или ты хочешь, чтобы в старости ты ходил, или ходила вот как эти старые цадики, которые сейчас ходят? Тебе 30 лет всего лишь, сделай что-нибудь сегодня. Терпи Бог, переквалификацию. Получи диплом, получи второй диплом, получи третий диплом. Чтобы потом через 20 лет ты мог наслаждаться жизнью. А теперь ты можешь не платить цену. Через 20 лет жизнь все равно тебя научит. Боль будет или так, или так. И ты думаешь, что сейчас боль? Сейчас ерунда, какой боль. Настоящая боль там появится. Потому что, кто из вас знает? Люда, открой, пожалуйста, плащ Иеремии, 3 глава, 40 стих. Плащ Иеремии 3:40. Братья и сестры, кто из вас знает, что терпеть боли намного легче в молодости, чем в старости? Допустим, когда мне было 10 лет или 8 лет, я играл с моим каким-то подростком, да? И бакс он взял и отрезал мою пальцу. Головку отрезал. А потом я сохранил это экспонат дома. Эта голова, мой, с этим полностью палец у меня была дома. Я смотрел, говорю, слушай, как у меня там палец лежит, а здесь растет. Но, короче, что я потом обнаружил? Когда я уже, через какое-то время, через год-два, вырос другой палец. Вот у меня палец на месте. Чуть-чуть кривати, конечно, головка, но ничего. Но все равно, зато палец есть. Но это еще не беда. Потом я вырос чуть-чуть. И я вижу люди, взрослые люди, у них тоже, по-видимому, что-то повреждения какие-то были пальцами. Я говорю, а чего у вас палец нет? Пальца нет. Что-то у вас какой-то некрасивый совсем. Ногти вообще не видно. И короче все. Я говорю, а чего у вас, как это называется? Отрезанные, увечья какие-то. Я говорю, чего у вас увечья? Они говорят, в аварию попал или отрезались руки. Я говорю, а чего не выросло? Они говорят, не растет, если уже все, значит уже не будет расти. Как это не будет расти? Посмотри, у меня тоже выросло, у меня дома экспонат лежит. Все равно выросло. Они говорят, в каком году тебе это отрезлось палец? Я говорю, в 6 лет. Конечно, тебе повезло, что не в 60. Или не в 40, не в 20 отрезлась эта рука. Не выросла бы, видите, как получается. А у меня выросла. О чем речь идет? Речь идет о том, что в старости мучиться, страдать, это мучение, это не дай Бог. Лучше терпеть боль в молодости, чем его терпеть в старости. Если ты поломаешь руку, 19 лет, гипс можно поставить, вылечиться. Но если в 60 лет поломаешь ногу, это уже на всю жизнь. Конечно, гипс тоже поставят, но потом поломается опять. А потом 30 раз, это уже все. Проблема. Братья и сестры, терпи твою боль, когда ты молодой. Терпи свою боль сегодня, не откладывай его на завтра. Иди на твою войну сегодня. Иди получи это образование сегодня. Иди получи это повышение квалификации сегодня. Иди занимайся бизнесом этим сегодня. Иди победи это курение сегодня. Иди воевай свою победу от алкоголизма сегодня. Иди объяви войну от наркотиков сегодня. Победи, выиграй твою войну сегодня. Потому что перекладывать эту войну на завтра, это значит все увечьем стать на свою жизнь. Считай, дорогая. Плач Иеремии, 3 глава, 40 стих. «Испытаем и исследуем пути свои, и обратимся к Господу». Все. Исследуйте свои пути сейчас. Выясните, где у вас слабость. Бог поможет. Пока Бог помогает, сделай что-нибудь. Хочешь получить образование, проси у Бога. Бог, мне это не хватает. Помоги мне что-то сделать сегодня. Бог поможет. Хочешь начинать бизнес, возьми себя в руку, прими решение.
Проси у Бога, поможет. Хочешь бросать какой-то, пагубную привычку, не следуй себя, в чем ты нуждаешься. Обратись к Богу, проси у Него помощь, проси благодать, Он поможет. Но не примешь решение, не возьми себя в руки. Сам Бог посмотрит на тебя и скажет, ах, с него ничего не получится. Непревзойденная сила самодисциплины и самоуправления. Закон плоти и духа. Давайте будем жить по закону духа, чтобы не мучиться от последствий плоти. Притчи, 16 глава, 32. Люда прочтет нам. В это время вы пишите. Скелет успеха есть самодисциплина. Если у вас будет самодисциплина, это самое главное, скелет. А если скелет есть, обрастет, это самое, кожа обрастет. Кость есть, скелет на месте, кожа это не проблема. Но если скелета не будет, сколько килограмм и тонн плоти не слепил бы, не устоит, рухнет. Успех базируется на это золотое слово, самодисциплина. О чем речь идет? Допустим, молодой человек не одержал победу. Иди сюда, пожалуйста. Бегом, только. Допустим, сколько тебе сейчас? 22. 22, молодец. Как зовут? Дима. Дима, молодец. Вот, допустим, Дима. Да? Решил заниматься бизнесом. И у него обширный ум. Большой умница. Он пошел и начинает заниматься бизнесом. И бакс, 26 лет, он стал миллионером. И начинает больше зарабатывать, еще мультимиллионером стал. До 30 лет. Но, если за это время он не успел одержать победу над делами плоти в своей жизни. Допустим, несмотря на то, что он умный с одной стороны, зарабатывает деньги с одной стороны, но с другой стороны, он принимает наркотики. Никто не знает. Но то, что никто не знает, это же не спасет от закона этого. Или наркотики принимает. Допустим, он колется. Или гуляет, блудит. Кто из вас знает, что произойдет через какое-то время? Через какое-то время он зарабатывает деньги дальше. Но пагубнее это дела плоть. Знаете, есть что-то в плоти, свойство плоти такое, напишите. Плоть, она ненасытимая. Плоть имеет такое свойство, ненасытимость. Давайте все скажем, ненасытимость. Не слышу. Ненасытимость. Плоть имеет такое свойство, ненасытимость. Обычно люди, которые удовлетворяют плоти, да, говорят, не, я прекращу, нет, я умеренно, я только чуть-чуть, не, я сам главный. Молодец. Это 22 года он так говорит. А потом 32 года. Когда уже все деньги и все успехи есть, и нету, он начинает чувствовать, что, слушай, вроде бы все есть, что-то не хватает. То, чем раньше удовлетворялся, начинает всплывать. Ты начинаешь получить, что, слушай, можно же кайф получить от того. И то, что ты думаешь, что раньше ты контролировал ситуацию, теперь сядет тебя на голову, как Карол. И все. Ты уже не можешь ничего контролировать. И даже если у него $1 миллиард, это маленькая пагубная привычка. Курить, или пить, или плоть, или гулять, блудить. Если он любит блудить, казино все соберет. Если он любит колоться, игла соберет все.
Если он пьет, как там, алкоголь, водка, все, бутылка все соберет. Если ты отказался, когда ты еще маленький, когда вовремя, и когда это самое, брать себе в руки, нанести боль, дисциплину и самодисциплину себе, это потом навязывается на тебе так, что тебе потом нести придется боли, сожаление. Это тяжело. Я это вижу каждый день. Каждый Божий день вижу это. Это закон работает каждый день. Каждый день. Пока не страшно, пока ты никто. Как только что ты чуть-чуть поднимешься, становится страшно. Братья и сестры, давайте заплатим цену, самодисциплину, самообладание. Сейчас победу, объявим войну. То, что не так. Допустим, я знаю людей, которые женаты, да? Мужик, верующий, женат, все нормально. Потрясающая красивая жена. А он даже не заметил, он сам уже забыл, что он женат. Он не заметил, что он женат. Почему? Жена спит дома, да? Ждет, что муж придет, чтобы делать мужское, а он не может уже удовлетвориться от жены. Идет в туалет и себя мастурбирует, как там, анализмом занимается. Он не может. Женщина уже ничего не знает. Потому что он занимается анализмом как образом жизни до прихода к Богу. И когда он пришел к Богу, вместо чтобы он остановил это, он думал, что я прекращу, когда я выйду замуж, когда я женюсь. Женился, он думал, что это прекратит это дело. Оно не решает это дело. Проблема. Ты не взял себе в руки вовремя, теперь женат, жена несчастлива, плачет по ночам, он тоже плачет, даже иногда приходит что-то делать. Ни ее не удовлетворяет, ни себя не удовлетворяет, и все равно идет, за свою кухню там делать, что ему надо. Проблема. Читаем это место Писания. Притчи 16 глава, 32 стих. Долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собою лучше завоевателя города. Почему владеющий собою лучше завоевателя города? А потому что тот, который завоевал город, если он собой не владеет, все равно потеряет. Ну какая, что тогда толку? Он завоевал город, конечно, мы в курсе. Но потом он потерпит позор и боли потери. Потому что кто-то другой, то, что он не владел и не контролировал, потом встанет и свергнет его с этого города. Допустим, если вы не победили себя и побеждаете город, то, что вы не без, который вы не победили в себе, просто станет и вас задушит однажды все. Поэтому тот, который побеждает себя, который самоуправляет собою, больше того, кто имеет все рекорды, который имеет все... Кто знает, в Англии недавно только что умер один футболист, Бест какой-то, как его, Бест, Джон Бест, или какое его имя? Джон, да? Я знаю, что Бест его фамилия. Джон Бест. Кто знает, кто такой Джон Бест? Старшего поколения, знаете? Он был лучшим футболистом Англии. Вообще, в мире 60 чем-то года. 60-е годы, 50-е годы. Лучший футболист. Представьте себе, человек, который мог дисциплинировать себя, заниматься мячом, стал лучшим футболистом. Но у него была проблема. После футбола, после матча, они всегда развлекались, выпивкой, все гуляли. Вот как это рассказывала. И когда футбол уже закончился, он же смог справиться с молодостью. Играл в футбол и пил. Все равно никто ничего не заметил. Все равно был лучшим. Он завоевал города, но он не завоевал себя. И когда карьера футболиста закончилась, он уже стал миллионером. Слава, все есть. Тогда теперь вот тот плод, который он отказался завоевать, теперь его задушило. И он умер в молодости. Это как Самсон. Самсон отказался дисциплинировать свои глаза. Потому что он видел проститутку, бежал за ним. Родители его останавливали. Не беги за этими девушками, не беги. Он говорит, нет, мне нравится все. Я самый сильный. Молодец.
Плод, она победит и силу. Плод, она победит и помазание. Плод, она победит и что хочешь победить плод. Слушай, Самсон отказался дисциплинировать свои глаза, обрезать свои глаза. И вы знаете, что с этими глазами случилось? И это глаза потом выкопали враги. Он отказался платить цену дисциплины, боли, дисциплины, чтобы обрезать глаза, не смотреть. И что у него получилось в результате? Он потерпел боли, врага выкололи эти глаза, выкололи его. То, что ты отказываешься дисциплинировать, это потом становится тебе убийцем. Проблема. Это бест отказался дисциплинировать свое желание и похоть пить, и это потом стало его убийцем. Братья и сестры, считай это место Писания еще раз. Долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собою лучше завоевателя города. Давайте мы все это повторим еще раз. Долготерпеливый лучше храброго. Стоп. Долготерпеливый лучше. Еще раз. Долготерпеливый лучше храброго. Еще раз. Это обозначает, что не важно, храбрый ты, что ты имеешь делать, ты такой герой. Лучше быть долготерпеливый, контролирующий себя, чем быть героем таким большим. Хорошо быть героем, но займись также собой. Вы понимаете меня, нет? Одержи победу внутри себя. Подойди к Богу, проси у Него помощи. Он поможет тебе. И вторая часть. И владеющий собою лучше завоевателя города. Не слышу. И владеющий собою лучше завоевателя города. Весь зал. Владеющий собою. Еще раз. Владеющий собой лучше завоеватель города. Скажите, Господь, я буду завоевателем города и при этом буду владеть самим собой. Я достигну успех и при этом покорю самого себя. Одержу победу над плотью и при этом стану успешным. Во имя Иисуса Христа я заявляю силою Бога, что я лучше сегодня потерплю боли, чем его потерпеть в старости. Господь, дай мне силу дисциплинировать себя, противостоять плоти и de la плоти. Сейчас, чем его откладывать на завтра. Дай мне силу, Господь, принять решение, взять свою судьбу в свои руки. Именем Иисуса Христа я принимаю решение объявить войну всяким моим слабостям, чтобы одержать победу и наслаждаться жизнью. Во имя Иисуса Христа. Аминь.